Сегодня мы уезжаем в Ольгинку и хотим проехаться по побережью. Первоначально планировали ехать на электричке, потому что всего едем мы 1:40 на электричке, но все же остановили свой выбор на машине Хаваль. Да, это Делимобиль. Машины абсолютно новые. В Сочи они появились совершенно недавно. Ну вот, потестим Хаваль и посмотрим самые интересные уголки побережья Черного моря.